Итак, ребята, сегодня у нас будет чаепитие. Ура! Обожаю чаёчек, вкусно. Молодцы! И кстати, все принесли кружечки? Да, и я принес. Хорошо, ну и самый ответственный у нас Лотков. Ты должен был принести чайник. Вот, Это же утка. утка-чайник. Ну что ж, давай посмотрим, как ты из него будешь наливать. Так, это тебе. А это тебе. Куда ты побежали? Лотков, ты больной что ли? Я же пошутил. Нельзя из утки чай наливать. Можно вам налить? Нет! Да.